Миллион. А какие 3 лучших средства от боли в горле? Лучшие средства – мороженое, ибупрофен и любые леденцы. А 3 лучших средства от кашля? Если кашель от затека, то нужно промывать нос, возможно, топические стероиды и мед. А если у ребенка бронхит, то не скажу, нужно слушать. А 3 лучших средства от насморка? Промывать нос, если нос заложен сосудосуживающий, и тоже топические стероиды. Ну и назови 3 лучших средства от рвоты. 3 лучших средства. Лучшее анданситрон, если совсем не получится его найти, цирукал, а третьего не существует.